Привет, мои друзья. Добро пожаловать на священную войну. Не знаю, так назвали. Надеюсь, я понял правильно. Если это не так, ребята, наверное, я смешал метафоры. Надеюсь, я прав. Давайте посмотрим на это. Мне кажется, самые главные слова «вставай». Какой он милашка, посмотрите на него. Когда в маленькой одежде времен Второй мировой. Мама сказала, чтобы мне так спеть эту песню, чтобы вся страна встала. Вставай, страна огромная, вставай на светлый бой. С фашистской силой темною, с проклятой голодой. Война народная, священная война. Не смеют крылья черные над родиной танц. Поля ее восторные не смеют враг топкать. Пусть ялость оголонная, война народная, священная война. Я попрошу за всех детей земли, чтоб мы не слышали снарядов взрыв и только звуки мирной тишины. В ответ пусть будут непоколебимы. Пусть я оголенная война народная, священная война. Поздравляю вас с Днем Победы! Ребят, это было круто. Это было круто. Видели этого маленького парнишку? Круто. Ребята. Если бы у меня был русский сын, он был бы точно такой, который... Да. С ума сойти, ребята. Безумие. Мне понравилось это. Это было слишком хорошо. Такой очаровательный и такой убежденный. Опасная комбинация, мои друзья. Очарование и убежденность.